Магия – наследие древних цивилизаций. Обычно оно сопоставляется с двумя терминами – наследие и искусство. Термин «наследие» обозначает систему знаний, а искусство говорит о том, что овладение магией требует не заучивания фактов, а определенного таланта и практики. Магия в качестве системы знаний была создана древними цивилизациями, обладавшими высокими технологиями и возможностью исследовать планетарное сознание Земли во взаимодействии с сознанием человека. Тогда же исследовали излучение человеческого тела, тонкие тела и особые точки, чакры, расположенные на этих невещественных телах. Существовавшая в те времена аппаратура позволяла отследить влияние сознания людей разных социальных групп на внешний мир. Исследование каст. Известны как минимум 3 цивилизации, создавшие магические системы. Первая и древнейшая из этих цивилизаций – лемурийцы, коренная цивилизация Земли. О ней известно мало. Предполагают, что существовала целая цепочка коренных цивилизаций Земли. Самые древние артефакты искусственного происхождения имеют возраст около 3 миллиардов лет. Это стеклянные сферы, найденные на территории ЮАР в глубокой шахте за стеной из каменных блоков. На момент прихода на Землю йотунов, около 100 тысяч лет назад, эта цивилизация находилась уже в стадии упадка. Тем не менее, магия у лемурийцев была весьма развита. Именно наличие магов заставило йотунов отказаться от полетов Виман на Землю и добычи полезных ископаемых непосредственно с борта этих летательных аппаратов. Лемурийские колдуны достаточно успешно выводили из строя сложные механизмы. Маги просто воздействовали своим сознанием в пределах видимости. Этот вид магии известен в настоящее время как вуду или афро-бразильская магия. Известно, что магия вуду, появившаяся в 17 веке на Гаити, объединила магические традиции американских индейцев и африканских рабов. Суть вуду сводится к возможности взаимодействия человеческого сознания с духами, существами, которые не имеют физического тела и обладают возможностью вселения в тела людей. Колдуны, брухо в индейской традиции, бокоры в африканской, предоставляют духам свои тела в качестве жилища и договариваются о взаимодействии. Дух, подвластный колдуну, может подчинить себе сознание обычного человека или даже вселиться в мертвое тело. Колдуны вуду умеют также выделять свое сознание из физического тела и функционировать в качестве ментального, духовного тела. В качестве источников энергии колдуны вуду используют намоленные изображения своих богов, представляющих различные качества энергии. Второй вид магии связан с цивилизацией асуров, атлантов, и базируется на использовании энергии планетарного сознания, дерева сефирот. Здесь применяется фонетический алфавит и язык иврит. Изначально у асуров, вероятно, были руны, аналогичные рунам двергов и альвов. Возможно, именно на основе рун были созданы буквы иврита. Судя по начертанию, эти буквы ближе к рунам двергов. Возможно, руны асуров были связаны с генами и использовали их энергию. Основная магическая схема, которую применяют асуры, это дерево сефирот, являющееся примитивным, упрощенным изображением сознания планеты. Эта схема содержит в себе 2 вида элементов – сефиры и каналы. Сефиры соответствуют центрам мозга планеты, а каналы являются проводящими энергию путями. Можно сказать, что сефиры подобны монохромным узкополосным лазерам, а каналы находятся в частотном диапазоне от одной сефиры до другой. Есть специальные таблицы, арканы для настройки сознания на каналы, 22 канала. Каждому каналу соответствует буква иврита, фонема и числовое значение. Аркан включает в себя число, картинку и девиз. Карты Таро включают в себя 22 настроечных таблицы, большие арканы, и еще 56 карт малых арканов, настройка на магические практики. Эти малые арканы сгруппированы по 14 карт в 4 масти, стихии, и представляют собой последовательность практик, направленных на развитие магических способностей. При этом масти, мечи, чаши, жезлы, динарии представляют собой возможные пути развития. 3 специализации при этом выглядят следующим образом. Огонь, мечи и воздух, жезлы, связаны с боевой магией. Работа с социумом всегда направлена из настоящего в будущее. Вода, чаши и земля, динарии, связаны с целительством, так как целители всегда имеют дело с изменениями структуры. Земля, динарии, которые уже произошли, вода, чаши.
Магия волшебников связана с изменением структуры артефакта «Земля Динарии», который происходит в настоящем времени – огонь мечи. Этот вид магии можно описать как произнесение неких слов, заклинаний определенным человеком, каста магов, находящимся в определенном состоянии, позиция точки сборки. Заклинания включают в себя названия объектов, истинные имена, произнесенные на языке иврит, понятном планетарному сознанию системе. Само заклинание представляет собой фразу, в которой мы описываем некие действия с объектами. Если язык любой используют люди первых 3 каст, то он служит средством коммуникации. Если маг первого уровня точка сборки находится в области анахаты чакры, беседует с системой, слушает систему, то получает информацию о состоянии объекта, имя которого назвал. Если маг 2-го уровня точка сборки находится в области вишудха чакры, беседует с системой и называет имя живого существа или какого-либо сложного процесса, то может указать системе, что должно произойти с этим объектом или процессом. Маг 3-го уровня, точка сборки в области аджна чакры, может распространить свое воздействие на неживую материю, причем на различные уровни, молекулярный, атомарный, уровень элементарных частиц. Маг 4-го уровня, точка сборки в области сахасрары чакры, обладает властью над определенной сферой в соответствии со специализацией объектов и процессов в системе Земли. Есть несколько языков, обладающих магическими свойствами, которые понимает система. Это связано с существованием в прошлом планетарных цивилизаций, миф о Вавилонской башне, в период функционирования которых на планете был один единый язык. Известно по крайней мере 3 таких языка – иврит, язык асуров, санскрит, язык ванов, латынь и язык Римской империи. Каждая ментальная чакра, определяющая уровень сознания, имеет собственный способ кодирования информации. На анахате – это ощущения, на вишудхе – слова, на аджне – зрительные образы, на сахасраре – символы. Это означает, что маги 1-го уровня получают не картинку, а лишь какие-то большей частью тактильные ощущения от энергетики живых организмов. Для точной диагностики им нужно наработать библиотеку ощущений, чтобы знать, какие ощущения чему соответствуют. Маги 2-го уровня работают со словами и текстами. Это означает, что при диагностике они получают слова. Эти слова маги сопоставляют со зрительными образами из собственной библиотеки образов. То есть видят образы, взятые из собственного сознания, соответствующие внешней информации. Маги 3-го уровня работают со зрительными образами, то есть напрямую видят энергии. Активное воздействие эти маги оказывают также в системе зрительных образов. Маги 4-го уровня работают в режиме прямого знания. Они сразу знают. Их сознание также сразу оказывает воздействие на мир. 3-й вид магии связан с расой ванов. Он завязан на рунический алфавит футарк. Изначальный язык ванов, видимо, санскрит. Руны футарка разбиты на 8 аттов по 3 руны. Каждый ат имеет собственное название, которое указывает на применение рун, входящих в него. Эти 24 руны, составляющие ряд футарка, имеют начертание, созданное по одинаковому принципу. Этот алфавит, так же как и иврит, реконструирован современными исследователями. Он создан на основе каменных бракетов, больших камней с руническими надписями. Судя по надписям, эти камни имели магическое назначение, несли на себе заклинания. Связав руны с индийской магической традицией, йогой, мы предположили их прямую связь и наличие у каждой руны дополнительной составляющей помимо фонемы. Она была известна для каждой руны и исходила из ее названия, которое, исходя из йогической традиции, могла быть асаной, позой и мудрой, жестом. Поэтому руна, янтра, рисунок оказываются связаны с фонемой, мантрой, позой, асаной и мудрой, жестом. Исследовав память союзников у людей, которые в прошлых воплощениях были связаны именно с рунической традицией, мы нашли подтверждение тому, что магические жесты, упомянутые во многих источниках, опираются именно на эту традицию. В литературе описан процесс изготовления рун в виде деревянных табличек, использовавшихся при гадании. Однако в качестве элемента воздействия описаны и магические жесты. Для нас стало очевидно, что эти вещи связаны между собой. Кроме того, начертание римских цифр также оказалось связанным с рунами футарка. Исходя из традиции иврита, где число и буква обозначались одним символом, можно предположить, что и римские цифры, возможно, изначально имели не только цифровое значение.
Во время существования оккультного Третьего Рейха нацистские исследователи пытались реанимировать руническую систему Футарка и даже сделать его основным алфавитом. В тот период рунам придавалось магическое значение, при этом нацисты явно искали связи с тибетской традицией и санскритом в качестве праязыка ариев. Нацисты проводили генетические и антропологические исследования, направленные, по-видимому, на выявление носителей ванского генома и выделение чистых линий носителей специализации семей ариев. Каждую руну Футарка можно, по-видимому, рассматривать как некую машину, которая использует энергию ванского генома, создающего канал связи с Марсом, и производит некую особую работу. Поскольку эти руны, видимо, завязаны на планету Марс и ее обитателей йотунов, то применение рун в каком-либо месте на Земле, другой планете, приводит к изменению договора картины мира и возникновению нового договора, нового порядка. Естественно, что Земля в качестве организма, обладающего инерцией, должна сопротивляться иному влиянию так же, как и организм сопротивляется распространению инфекции. Уничтожение цивилизации ваннов и впоследствии нацистского рейха можно рассмотреть в качестве закономерной реакции организма Земли. С другой стороны, цивилизации двергов, альвов и асуров видоизменились сами и адаптировались к местным условиям, поэтому и дожили до настоящего времени.